Здорово, здорово. Я зашел в ноут Браузер, чтобы протестить. Ладно, что там за карта? Королевский прием. В соло-бои проверим людей на доброту и честность. Так, кого бы взять? Ну, конечно, да. Ну, не смотрите, я еще не очень... Раньше хотел качать его, но сейчас не получилось, не фартануло, да. Сейчас буду качать Таро. Что? Пойти за Таро, как думаете, может быть? Лучше пойду за Мортиса. Блин, подавился. Сейчас будем ценить. Я буду самый добрый Мортис. Черт, какой Мортис? Надо было брать другой. Ну ладно, пофиг. Так, сейчас мы размажем их по фритюре. Щик, щик, щик. A few moments later. Наконец-то! Кто там бомбит? Ну-ка, сейчас поможем. Сейчас поможем. Здорово, бот. Давай тимиться. А что ты такой злой? Бас. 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 О, Бастер. Как Каскама. Что? Здорово, Бастер. Давай затеемся. Все, мы с ним тиммейты. Бастер, ты что делаешь? Ну ладно. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, что-то ты... Ты ну задолбал меня, ну ты не поймаешь. Никто этого не видел, короче. Так, кто же у нас пойдет? Сейчас будем выковыривать из всех душная. Так, хорошо, так. Мамочка 8:00. Когда ты не спишь? Ой, господи, о чем я говорю? Это ж мама в 3 часа ночи. Когда ты не спишь и сидишь в телефоне. Такая подходит, я покажу, что она делает. Даже чертова зарядка. Я покажу, что она делает. Сейчас мы пойдем размажемся по стенке мамы. Сна, ты че, офигел? Мама, я не про тебя говорю. Так, ребят, нам нужно быстрее. Сейчас, подожди. Хорошо. Дебильный бас, иди сюда, конфнюк. Золотой сородич. Сейчас я вам такие плюх отвечу. Ты че? Алакикаджи. Лакикаджи. Иди сюда. Не убей. Да. Ремень судьбы всегда тебя настигнет. Ну, здравствуй, Эдгар. Эдгар, иди сюда. Иди отсюда. Ты домашку не сделала? А ну, иди сюда, паркурист недоделанный. Сейчас я тебя всю тур сделал. В смысле, ты домашку не сделал? Иди отсюда. Паркурист недоделанный. Чё ты меня колотишь там? Ты чё, офигел? Ты дебил. Че так больно? Не понял. Я понял. Из-за чего, да, мама, видимо, это немного того. Ладно. Ну, сейчас мы будем черный ниндзя воплощение зла. Тонуированный говнюк. Совсем нельзя. Меня боятся взрослые. Сейчас мы покажем вам настоящий паркур-мастер. Где тут паркур-мастер? Я тут паркур-мастер. Я тыч паркур, наша же... Допрыгался. Ну, вообще не прыгал, это было разминочное просто, да, наверное. Я ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту. Слышишь? Это не по плану, ты должен умереть. Иди сюда. Ты чё? Франкин... Да ты чё от меня отворачиваешь? Так, я не понял, ты загорелая, что ли? Загорелая с рюкзачком. Нацепила на себя коробку. Фанат Робзи, понятно. Не, ну нормальный чел, что Робзи. Правда, он какой-то странный, по-моему, он... Я понял, это новая версия. Робзи с помойки, что ли? Я не понимаю. Почему ты такой странный? Нацепил бы, раз фанат, нормальную одежду, вот как я ношу. Я фанат Робзи. Юху. Так, чем ты там кидаешься? Ага. Угу. Ага. Так, я понял. У этого парня явно с башкой проблемы. Ну не, ну тебе делать было нечего. Зачем ты разукрасил? Так, что за него за ульта? Подожди. А, это Чупакабра бросает? А куда она улетела? Ну ладно. Сейчас затестим, сейчас победим, сейчас как банками зашвыряем. Ну да, звучит немного странно, признаюсь. Не подходить. Мужик, блин. Да и не подходить, мужик, не подходи. Не подходи, мужик. Мужик, не подходить. Отстань, мужик. Что говорю, отстань. Куда она улетает, я не понимаю. Че за... Ладно, скин крутой. Ставлю 8, потому что банки странные и косплей Робзи. Косплей. Косплей не одобряю. Робзи одобряю, косплей нет. Так, это у нас что это? Ага, тара. Ну, давай выпьем всю дурь из соседей твоих, да? Разница между Нави... Матис, иди сюда, сладкий Мортис. На-на-на, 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 на-на-на. О, здорово. Иди сюда. Подожди. Ага, он еще... Что ж так много честеров развелось? Подожди. Паскуда ты собачья. Иди сюда, я затяну тебя в свои дебри. Не трогать моего... Косой. Да ну чё вы ко мне пристали, я не понимать. Отстань. Отстань от меня. Дизлайк. Петр Олегович, не одобрять. Я думаю, он гордился мной. Ну все, иди сюда. Иди сюда. Ах ты ж. Если бы знал, убил бы. Ладно, пофиг. Петр Олегович, прости. Сейчас какую-нибудь рыбу поймаем. Здорово. Дед Мороз, красный нос. Дед Боровичок. Нет, стишок не получился. СТ, да ты пошел нафиг, я не играю с роботами. Я знаю. Я знаю, что он додумал. Иди отсюда, я сказал. Ага. Тыч.
на дизлайк отправил. Это правильно, Бас. Все, а на меня ты не будешь агриться? Пожалуйста, ну, Бас, ну отстань. Помогите. Обезьяна сутулая нападает. Да что тебе от меня надо? Говнюк. Сейчас он за мной бегать будет до конца игры. На-на-на. Ой, чуть не притянул. А чё на мою-то голову несчастье такое? Какое счастье? Тихо. Понял. Я все понял. Так. Надо подобрать нужный костюмчик. Подожди. Нет, слюна не подходит. Так, подожди, это что? Нет, это слишком мило. Это слишком мило. Это вообще непонятно что. А вот это я понимаю. Рэмбо, операция невыполнима. Сейчас мы встретим. Все тут. Слюной с гранаткой, я не знаю. Ну, посмотри. Ну все, это самый брутальный скин теперь. Я брутальный. Все, я брутальный. Я теперь брутальный. Все, вы должны мне поклоняться. Я говорю, я не знаю кто. Что тебе от меня надо? Ну понятно, что. Фанатка. Я знаю одну тут фанаточку. Не, вот так вот. Из фанатки с популярного Джей Брогела. Диджей-блогер, популярный диджей-блогер, идет на охоту. Ну как на охоту? Тут, тачдаун. Дан. О, поклонники, здравствуй. Давай я тебя вкушу. Так, это что за поклонник? Здравствуйте, вам хочется автограф? Так, что он пытается сделать? Я не понимаю таких жестов. Иди сюда, гоблин, иди сюда. Ладно, он так и будет круги нам. Ох уж эти поклонники. Поклонники. Ну и гений, конечно. А че на меня-то сразу? Ау, поклонник. Тихо. Не бузи так. Так, что он хочет сделать? Я не понимаю логику. Понятно. А чё ж непонятного-то? Тут. Вот такая вот. Такие танцы у меня в 13:00. Пам-пам-пум-пч. Яу. Хорошо, давайте дальше пойдем. Девушка прикатила. Ну, сейчас я... Так, ребята, мне нужно отлучиться. Сейчас с вами будет разговаривать подружка моя. Так, здравствуйте, ребята. Мы сегодня будем, играть. Я тут с зонтичком вышла на охоту. Сейчас каких-нибудь поймаем, подсанят. Я все слышу вообще-то. Ничего не слышу. Сейчас мы тут какой-нибудь движ устроим. Здорово, подруга. Люля, не хочешь? А че такая бузаная, Угомонись. В Инстаграме пообщаемся. Так, сейчас здорово, ходячий Вас не учили в детстве, что нельзя обижать девушек. Так, я понял. Пайпер не мой. Я поняла. Пайпер не моя сигнатура. Сейчас подберем нужную девчонку. Так, это слишком маленькая. Это набок отбитая.
Да что ж такое? А вот этот самый раз, как раз под мой стильчик. Так, сейчас как-нибудь бицуху кому-нибудь в апперкотика намутим. Угу. Значит, девочки, мальчики, ну вообще в роли девочек. Подписывайтесь на мой лайк там, на Инстаграм. Да, все, угомонись ты. Конфета недоделанная. Сейчас пойдем кого-нибудь снесем. Здравствуй, мальчик. Подписывайся на мой лайк. Инстаграм. А то будешь размазан. Так, я понял. Я Brawl Stars снимает. Слышь ты! Иди сюда, заиграй свой Brawl. Так, ребята, я вернулся. Но я все еще не могу, поэтому сейчас с вами поговорить о мой дедушка. Дед, иди сюда, играй. Что это такое? О, мне нравится этот молодой человек. Сейчас дед покажет, как надо. Так, раньше занимался футболечком. Но сейчас будем дарить радость деткам. Я там немного практиковался за него играть. У меня там на нем 10К, как бы. Поэтому сейчас покажет дедулька, как надо. Хоть бы сердце не свело. А вот и оно уже. Ну, детки уже галлюцинации, в принципе, пошли. Ничего нового. Угу. Еще и слепота. Да что такое? Сейчас бабку позову, она навык отбитая, убьет вас всех тут. Так, хорошо, ящичек. Ах ты ж говнюк. Фу. Не, простите, подожди. Иди ко мне. Сладкий сочный. Кто буст украл? Так, подожди, я знаю, что ты там, я знаю. А ты куда побежал, молодой? Сейчас покажем, кто тут батька. Ну, как бы я уже батька. Да угомонись со своими патрунами, а? Ты чё, огонек свой? Я тебя спас вообще-то. Вот какие наглые пошли, а? Детка трогают. Эх, саранча молодежная. Ну, сейчас поиграем за кого-нибудь. О, вот это моя стихия. Как там в той песне-то было? Сейчас помню. Молоток в глаза бивает в упор, а у меня все четко, все это четко. Тут бабка еще поет тут немного. Молодая девушка, а вы что тут забыли, собственно говоря? Да, бабка, уйди отсюда, а? Эх, старый ты пердун, а что тут играешь? Бабка, уйди. Ладно, уйду так шпить. Это кто? Это Чинджурик. Кто? Рома Чикатило какая-то. Раньше бабка свали, а то у меня уже прокашляешь, пердун-то старый. Ага. О, дед, давай. О, там какой-то дебил стоит. Ну ладно, в принципе. Ну, свалил отсюда, пердешь ты. Ах, чуть молодежь. Пошла. Говорю, прокашляешь, пердун старый. Ага, сейчас. Вот так лучше стал. Слышишь ты, чупакабра местная, иди сюда. Иди сюда, на мужика посражаемся. Врач Григорий, ты че такой же упорный? Ладно, мне надо там сердце уже лечить, поэтому сейчас там... Так, ну а где... Ой, ну что, господи, с сынком перепутал, уже совсем маразм. Да, блин, опять меня позвали не вовремя. Так. Кто у меня еще есть? Так, младшая сестра не умеет. Мама уже была. Папа нет, это он. Кого? А, пусть моя собака играет.
Рич, иди сюда. Так, кого его выбрать? Пусть играет за... Ну, пусть за Бастера играет, я не знаю. Гав, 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 гав. Гав, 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 гуф, гуф. Гив, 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 гав, гав. Гав. Гав, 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 гав. Гав, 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 гав. Так, нет, подожди, собаке нельзя давать. Кого я ей дал вообще? Чё? Ладно, давай. Придется заканчивать. Про меня забыл. Дядь Федор, прости. Я его забыл, дядь Федора. Вот пусть он с вами поиграет до конца видео. Ща покажешь, дядь Федор, как надо играть. Так, значит так, я был на охоте. И я знаю, что слабое место против меня... Это что за... Ладно. Капканы есть, значит победим. Здорово, молодежная. И... Подожди меня, подожди. Ага, здравствуй. Подожди, мне надо всего лишь набить... набить на тебе... Иди отсюда. Можно, пожалуйста, набить ульту? Дай его набить ульту. Давай. Вот это я понимаю. Вот это я понимаю. Ага. Надежда посрать путь угасать. Да, петь дядь Федор не умеет. Всегда иди в агр, когда видишь медведя, и создавай такой звук. Так ты испугаешь медведя. Так делают пчелы. Я точно знаю. Я слил в итоге 40 кубок моему внучку. У меня тоже маразм. Пойду-ка к своему отцу тоже лечиться. Так, ребят, ну на этом я видео буду заканчивать уже. Он мне слил кубки. Ну, в принципе, ничего не ожидать от моих родственников. Ладно, ребят. Всем пока, всем удачи. Карасики, карасики, карасики. Это хорошо.